мышки лапу. Все равно его не брошу, потому что он хороший. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мячик. Идет бычок, качается, упал на ходу. Ох, как прокачается, сейчас я упаду. Зайку бросила хозяйка, под дождем остался зайка. Со скамейки сидит ему, без до ниточки права. Я люблю свою лошадку, причешу ей шерсть гладко, гребешком приглажу хвостик, верхом поеду. Ну как отказаться храбрым с такими большими ушами?